Поднялась над Чегемом большая луна, как мои молодые надежды юна. Часть мечтаний сбылась, а другие оставь. Все, что мне суждено, было подлинно, в явь. О, луна, что подобна мечтам молодым! О, большая луна над Чегемом моим! Аплодисменты, доктор Валерий. Все? Кайсын Кулиев, покуда стоят эти горы? Покуда стоят эти горы, весною всегда будет плавиться лед, и ветром весны будет веять с высот. Покуда стоят эти горы, покуда стоят эти горы, на склонах подснежники будут весной дразнить новизной и слепить белизной. Покуда стоят эти горы, покуда стоят эти горы, мы, люди, от радости и от обид, то будем смеяться, то плакать навзрыд. Покуда стоят эти горы, покуда стоят эти горы, здесь будут скорбеть, ожидать и любить, о чем-то жалеть и мечтать и молить. Покуда стоят эти горы. Все. Все повидавши на пути своем, изведавши все горести на свете, из благ земных, молю я об одном. Пусть никогда не умирают дети. Я понимаю, этому не быть. Теперь без разбора расставляет сеть. И все ж я не устану. Пусть никогда не умирают дети, не распустится дерево опять, которому зимой весна не снится. О невозможном, если не мечтать, то вряд ли и возможно свершится. Я мир воспринимаю без прикрас, и жизнь, и в розовом я вижу свет. И все-таки кричу в 101-й раз, пусть никогда не умирают дети. Молодой человек, над равниной спящей Кабарды ветер поднимает снеговые тучи и несет их в горы, будто белый дым, на землю летящие от звезды падучи. Тишина в горах, живое все уснуло. Даже спит орел в заснеженном гнезде, только мне не спится. Выйдя из аула, я бреду ущельем с мыслью о тебе. Все. Мне смотреть камеру, да? Да. Оттан мы это лежирован. Ол кызылды, отла жанганлай. Сен тойга сүзүлүп чыкканын, канатлы терк учуп чыкканлай. Сенеки колуңу көтүрсөң, канатлыса сыртла башында. Азатлыкны белгиси кебек. Барасы, куанч аушуда. Депсе, бизни бийик жерибиз, кушланы жашаган жерлери. Депсе, сені азат деп сеуім, бұт ауланы әркенліклері. Депсе, қуанчыға бұраса сен, жарсыуын көз жашыларын желіні. Депсегенің бұла чығара, насып тауларына мені. Оттан мәтілі жиырығын, ол кече от кебек жана. Тауланы деп сеуіннен, азатлықны жауыны жауа. Славы пишут кровью, бесплатно конь летит вперед, пока его не остановит или пока не убьет. Мгновенно слава, все равно, что видишь, что стучит в окно. Ну что такое?
Не ради славы пишут кровью. Бесплатный конь летит вперед, пока его не остановят или пока не упадет. Мгновенно слава, все равно, как ветер, что стучит в окно. Бесплатный соловей весною поет, всему земному рад. Течет река и поле поет, за это не прося наград. Жизнь – истина, а слава – вздор, от ветра гаснущий костер. Бесплаты зацветают дали цветами каждую весну. Белеют горы, хоть регалий им не дают за белизну. Жизнь – истина, а слава – прах, снег, на день выпавший в горах. Тот не бесславен, не бездарен, кто без корысти спину гнул, кто камню теплоты прибавил, жизнь в слово мертвое вдохнул. А слава – эхо среди скал, звук повторился и пропал. Все, пошли, все. Там один пробел сделает. Подожди. Века-века течет река, плывут по небу облака, и дым клубится. Во тьме всегда горит звезда. Идут дожди, бежит вода, стоит пшеница. Какое счастье здесь родиться. Радость в глазах матерей. На бурках погибших приносят друзья горе в глазах матерей. В глазах матерей и осенняя даль, и весна, что цветет у дверей. Я видел и радость земли, и печаль. Я видел глаза матерей. Ты скажи на милость, человек, чье лицо покрыто черной? Тем, как разойтись нам прочь, сетуя на дождь и непогоду, чем, скажи, могу тебе помочь? Что мне сделать, брат, тебе в угоду? Я в одну, а ты в другую, брат. Мы уйдем, и разлучит нас вьюга. Стал я старше на одну печаль, ты на одного. На мой телефон сделай это. Вообще кошку возьми. Саш, давай, пока у меня колени не сдали. Друзья, горе в глазах матерей. В глазах матерей и осенняя даль, и весна, что цветет у дверей. Я видел и радость земли, и печаль. Я видел глаза матерей. Браво! Кремень, кремень. И только, но встретить два кремня становится надолго источником огня. Что наше сердце, если другого рядом нет, сердца лишь только вместе несут огонь и свет. Так, есть у вас есть? Саня! Саня!